Война, конечно, не прогулка какая-то. Это голод, холод, смерть, трупы. А на фронте, вы понимаете, так привыкаешь, что не считает. Думаешь, убьют, убьет. Я был связистом при артиллерии. Я в школе ученикам хожу, говорю, что я по трупам себя тянул. Дедушка, как по трупам? Я говорю, ну, лошади, танки, люди, все это побоище, двухмиллионная армия. На границе как раз мы ее родились. Батька из России, а мать с Украины. Я думал уже жить, трудился, бы исправлял связь. И где я родился, я должен защищать свою землю, свою родину, своих родных. Если потребуется, тогда я отдам и жизнь.